По-моему, дождь кончился. Да, никакого дождя. Даже звезды видно. Ну и что? Как что? Ты можешь ехать в гостиницу. В какую гостиницу? В ту, что в 15 километрах отсюда. Да. Ты сумасшедший. После ужина нужна прогулка. Она способствует пищеварению. Я не пройду такое расстояние пешком. Пожалуйста, я могу одолжить тебе свой велосипед. Я его никогда никому не давал. Ты мне потом пришлешь его назад. Можешь даже не присылать, если не хочешь. Я куплю себе другой. Я оценила твое великодушие. Лиза Сильвестри очень признательна деревенскому джентльмену за отличный ужин, за торт, который не попробовала, за чудную компанию, за все, чего я не получила. Спасибо. Грубиян.